На сегодняшний день должен быть проведен анализ избирательной кампании. И благодаря такому высокому доверию, а если проанализировать ситуацию из семи кандидатов в депутаты по всем округам, где проводилось у нас в Украине до выборы, наш кандидат по результатам занял такое очень высокое второе место. Просто обращаю внимание, какое высокое доверие оказано уже депутату Шахову и команде нашего края. Из этого следует ряд вопросов, которые требуют э, решения, потому что мы наблюдаем за той ситуацией, которая складывается, она очень непроста. Сегодня, когда объединились партия власти и оппозиционный блок, просто все на своем пути делали стоп-кран, мягко говоря, саботировали и не давали возможность. Территориальной э, окружной избирательной комиссии принять решение. Это просто, знаете, э, нет тех слов, которые можно приводить, как это все происходило на протяжении целой недели. Но в итоге э, сегодня мы здесь информируем граждан Украины, избирателей и докладываем о том, что мы прошли достойно избирательную кампанию. А теперь наступает будни. Я тверд в убеждении, что сегодня в парламенте, там, где я являюсь сегодня народным депутатом, действующего парламента, действующим народным депутатом, необходима конструктивная оппозиция. С тем, чтобы не только критиковать, а брать на себя ответственность и давать соответствующие рецепты. А наши рецепты – это законопроекты, которые бы могли решать те вопросы, которые необходимы людям, как в жилищно-коммунальной сфере, так и во многих тех социальных вопросах, которые требуют поддержки и решения. Для этого я, как народный депутат, вижу в необходимости создания депутатской группы, депутатской фракции политической партии «Наш край». Назрело время для создания фракции, и я уверен, пользуясь случаем, хочу обратиться к своим Коллегам народным депутатам Украины присоединяйтесь к нам, нас уже три представителя партии наш край уверен, что в ближайшем времени мы увеличим количественный состав, не только в количественном составе, а в качественный состав в решении тех вопросов, которые необходимо решать. Как мы реагируем на настроение наших избирателей? как мы реагируем в целом в государстве, в совете власти на решение тех вопросов, которые важны для громад, важны для людей. А практически никак. Я просто приведу один пример касательно моего избирательного округа, и не только моего избирательного округа, а государства Украины. Это судьбоносная дорога одесса рени Уже после нескольких пикетов, после нескольких десятков встреч, Сегодня, к сожалению, обращение громад. А обращение громад в количестве 250 громад Юго-Одесской области обратились к руководству страны о необходимости проведения капитально-восстановительных работ по дороге Одесса-Рини, которые связывают, еще раз, повторяю, Украину с Европой. И сегодня только такой твердый, жесткий подход, последовательный. С участием народных депутатов мы действительно доведем данный вопрос до логического завершения. Я уверен, что на таких примерах поддержки взаимоотношений между нашей политической партией, поддержки тех инициатив, которые выносятся громадами в Спайке, мы действительно найдем те пути решения, которые актуальны а в наших возможностях вы можете не сомневаться, ибо прошедшие до выборы показали, что мы имеем понимание, мы имеем поддержку, и политическая партия «Наш край» — это партия будущего, это парламентская партия будущего.